два, три. Сань, здорово. Привет, привет. Приехал автомобиль. Вот, Kia Sportage, 12 год. Пробег плюс-минус 130. Владельцу позвоним. Масло есть по заверениям владельца. Эндоскопию делали. Задиры есть. Владелец не дождался, уехал. Попросил позвонить, поговорим. Не знаю, ответит, не ответит. Так, что у нас? Автомат, Сань, механика? Автомат, передний привод. Автомат, передний привод. Комплектация люкс, да? Да, люкс, наверное. Заведи, тогда. Сразу давай посмотрим, что там. Она холодная даже сейчас? Да нет, он только приехал. Ну, приехал-то в 9, а время-то уж 11 час. Стучит машина-то? Ну-ка, погазуй. Ну, что-то так отдаленно. Что-то вообще не стучит, Сань. Может, на холодную, я не спрашиваю. Но она сейчас горячая, да. Горячий. Она горячая. Сейчас жара же, лето. Вот она горячая. Даже крышка вон горячая, рука не терпит. Ну даже газуешь, перекладки нет, Сань. Ну, а я что сделаю? Че? Ну, а я что сделаю? В смысле? Человек утверждает, что стучит у него. А этот, а Ну, ты, мы эндоскопию смотрели, значит, когда-то, по-моему, ну, делали как-то эндоскопию. Задиры были. были задиры, да? Ну, человек в трезвом уме. Сейчас еще раз спросим, конечно, его, когда звонить будем. Точно ли он адекватен? И все ли нормально? Вот. Стоит ли это вообще делать? Какой владелец, не знаешь, да? Ну, сейчас спросим. Все, глуши. Алло. Александр? Да. Ага, приветствую. Алексей это. Что-то... Понял, Да. Что-то не дождались, вы убежали. Рано, наверное, приехали, да? Ну, почему? Александр встретил, сказал, все, говорит, свободен. Я говорю, понял. Ну, Я такси подошло, я Александр на своей волне, ему голова забита. Да? Ну, сколько Ну, мы машин. так объяснились вроде все. Да. Да нет, поспрашивать для видео-то про машину-то надо обязательно. Да. Давайте минуточку уделим этому времени. Ну, если удобно, я просто в маршрутке сейчас, давайте. Так, смотрите, год 12-й. Так, пробег, декабрь. пробег какой? 137, 137. Какой владелец? второй. Второй владелец. Когда купили? Что получается-то? 5 лет назад будет, на 42 пробег был. В 17 году купил, 42 пробег был. Сейчас масло жрет, да, машина? Как по утверждению Саша говорит, да? Ну, вот сейчас вот после последней замены, грубо говоря, почти литр вылил. Почти литр вылил. На сколько тысяч-то? Через сколько тысяч меняете? 7-8 вот так меняет. Ага, Александр, мы сейчас завели машину-то. Она горячая, правда, но она вообще же не стучит. Вот. Как не стучит? Она на холодную вообще капитально. Ну, сейчас я и говорю, что она горячая, поэтому она не стучит. Вот. Сейчас мы завели ее, погазовали, при сбросе газа никакого звона, там при наборе газа никакого звона. То есть, в принципе, и работает отлично. Ну, то есть точно стучит на холодную, да, мы просто убедиться-то в этом не можем, жарко же на улице. Пока она остынет-то, Ну, конечно. стучит, да? Стучит на холодную. И при разгоне, вот когда не сильно вдавливаешь, так потихонечку начинаешь обороты, там перезвоны есть все. Ага, все, я понял. Так, ну все, ладно, значит, вы точно решили, все, мы ремонтируем, все, да? Разбираем. Ну, конечно, Да. ремонтируем, да. Окей. Так, дополнительно... Эндоскопию-то вы делали? Да, я знаю. Вот. Смотрите, дополнительно мы делаем стартер-генератор, обслуживаем и дополнительно устанавливаем теплообменник от Kia Sorento, да? G4KE двигатель. Да, стандартный вариант, да. Ага. Ну, в принципе, все. То, что по подвеске, ну, это уже ваши дела с Александром, там, да. Да, это к ремонту двигателя не относится. Так, в принципе, все. Что еще-то? Не знаю. Машина нравится, оставляйте себе, раз будете капиталить, да? Все. Машину продавать не собираюсь. Да. Нет, она вся целая, вся живая. Ни бита, не крашена. Все, Александр? Да, вы, если какие-то вопросы, просто звоните Александру или пишите на WhatsApp. Вот. Потому что он может забыть. Ну, может, Сейчас пока вопросов нет. да, ну, может он просто забыть. Или еще что-то.
Вот. Забыть начать разбирать? Нет, забыть какие-то там вещи, ну вот вы сейчас говорите, там предупредить, еще что-то там, вот, вот, да, ну вы уж сами ладно, как, я да, да, спустя какое-то время напишу. да, хорошо. Все, до свидания, спасибо. Все хорошо. До свидания. До свидания. Ну что, друзья, начали. Все прекрасно слышали, если записалось. Вот. Клиент настаивает на разборке, говорит, что на холодную стучит. Вот. Все, несколько раз переспросил, так что разбираем, начали. Сейчас у нас идет процесс разборки сверху всего. Вот. Потом мы поднимаем автомобиль, снимаем все снизу, подрамник, колеса, вытаскиваем двигатель на стол, вот, и его уже на столе разбираем, дефектуем. Потом тем временем параллельно снимаем бампер и вытаскиваем радиатор, основной кондиционера, радиатор мы не вытаскиваем, чтобы не сливать фреон. Вот, его просто чуть-чуть подвытащить и промыть. В принципе все, потом машину на стоянку, двигатель покажем вам, в каком состоянии, задиры, грязь, всю вот эту, все покажем. Двигатель вытащили. Саша накидывает все, что подтащить на стоянку. Шумит. Шумит. Это тоже шумит. Еще работает. Туго ходит, совсем туго. И люфтик есть под замену. Радиатор снят, вентилятор сейчас открутим. Вот грязь на радиаторе. Сейчас надо каждый соту пробить как следует водичкой, не помяв радиатор. И радиатор кондиционера, вот он висит у нас. Его со всех сторон водичкой вот так вот держишь и пробиваешь. И подкапотная водичкой. Ну что, навесное снято. Саша откручивает головку. Распредвалы как, Сань? В хорошем состоянии все. И фазики? И фазики в хорошем. И постели? И постели. И постели. Значит так, собрал, помыл радиаторы. Все засовываю назад, под капотку по возможности промыли. Собираем. Головка снята. Вот 4-й. Ну-ка, посиди. Задан. Первый. На первом тут полосочки небольшие. Даже на первый. И здесь протертости небольшие. А тут с обоих сторон задран. Несмотря на то, что Не стучит. на горячую, во всяком случае. Да. Нет, задира достаточно серьезная. Друзья, кто сомневается, да, вот эти все остатки, сдернутые со стенок цилиндров, они никуда не деваются, так и ходят по масляным системам. Попадают у нас они в масло, постели. Ну и масло вот на этих остатки. Да. Попадают на постели, распредвалов, на колено, на масляный насос и уничтожают, да, постели, и колено, и распредвалы. В данном случае все сделано вовремя, распредвалы более-менее в живом состоянии, постели тоже. До колена мы еще не добрались, и до насоса масляного. Но задиры серьезные, большие. Бывает и с меньшими задирами, но машины стучат. Ну что, друзья, морда собрана у автомобиля, все готово к отправке на стоянку, крюк торчит. Машина, кстати, не сказали, не с Ярославской области, или с Переславля, или с Ростова, что-то такое, ближе к Москве. Так, все, блок готов, поршня вытащены. Что, Саш, по масляному насосу? Нормальный масляный насос поездит. Полоска есть, да, какая-то? Ну там совсем маленькая, не стоит хорошо. из-за этого менять. Давай дальше, по поршням. Ну, по поршням, что здесь смотреть-то? Кольца залегшие, это вот первый, горелый, второй. На первом задиры небольшие, да? Второй, тоже кольца залегшие, задиры. Задиры большие. Да, чернота. А он, мотор, походу, испугался, да? Третий. И стучать перестал. Да, кольца вообще залегшие на третьем. Это как к зубному приходишь, а зуб перестает болеть, Саня. Ты стараешься уйти домой и найти повод, но, блин, лечить-то надо.
И четвертый. Раз, да, и перевери. Ага. Ну, по блоку мы все показали. Что дальше, Саш, наши дальнейшие действия? Так, все, мотор в мойку, в расточку, форсунки. Ага. Подготовим места для форсунок. Как колено, да. Колено в хорошем состоянии, у них колено не страдает. Вкладыши что? Да, вкладыши под замену. Ну, мы их Ну, меняем мы априори. По чистоте мотора что скажешь? Ну, такое, частота средненькая. Блин, забыли спросить, какое масло. Надо. Масло. А может, у него там, по-моему, бирка висела, посмотри. А, у него это, масло, у него и дымицу залито. Ага. 30-ка. По-моему, да. 30-ка, да? Все понял. Ну, чистый мотор. Бывало и чище. Да. Все, друзья, мы с вами прощаемся. Да, До пока. сборки. Пока. Александр, поздоровайся так, как будто я тебе пиздюлей всыпал за то, что ты хуево здороваешься со зрителями. Здравствуйте. Вот так вот. Ну что, Сань, Да ничего, вот начали? начали, да. Автовелт, Автовелт, кольца, не вижу. автовелт. Ну, Автовелт, пока еще вижу. автовелт сейчас. колодки. Колодки Хаген. Колодки Хаген, не Наген, Сань. Это наша? Да. Новая Чё? будет? В смысле новое? Вот это это? не новое. Это помытое так? Да. Охренеть просто, блин. Серьезно? Я в шоке. Вот это моечка. Я подумал, что-то с этими уже, блин. Думаю, даже заменили на новое. Ничего себе. Где у нас блок-то? Чистый-то. Он стоит, да? Да. Головка, блок вон там. Что сделали? Так а что сделали-то? Все. Все сделали. Все сделали, да. Отремонтировали головку, поменяли маслосъемные колпачки. Вот. Расточили в ремонтный размер. Причем хочу заметить, что поршни мы в этот раз взяли от мотора 4B11. Ага, вот я и то смотрю без напыления, да? Да. И две коцки, ой, две выемки только. Да, потому что что-то там поставщики зарядили там какую-то неадекватную цену за КДшные поршня, то есть в 3 раза дороже. Я подумал, что оно того не стоит. Поэтому прекрасно будет ездить и на этих поршнях. Ты сколько уже на этих поршнях проездил? Ну, 60 уже проехал. 60. Там, И седьмой десяток пошел. иногда я, да, включаю двигатель Сашин Мгм. и свой, и показываю, что все нормально. Действительно. Хотите, поскроллите там по каналу, посмотрите. Ничего себе. Так, ну что, колено отполировали? Колено полирнули, да. Смотри, все вымыли, да? Все вымыли, да. Распредвалы как тут? Распредвалы хорошие были. Да здесь мотор-то в принципе неплохой Масляный насос? был. Масляный насос то без замены. Ага, дополнительно что делать? Теплообменник дополнительный. Теплообменник. И стартер-генератор обслужили. Запчасти наши? Запчасти Не, наши. не хозяина. Нет, только он масло, по-моему, в коробку привез. Да, было там. Вот по просьбе стеллажи сделали, видите? А то все. Вот, но все равно по привычке Саня продолжает ставить мимо. Промахнулся. Стеллаж был, да? Вот. Значит, неправильно ты стеллаж сделал. Надо его сюда ближе от стены. Вот. Все чистенькое, все как новенькое, друзья. Вот. Начинаем, в общем, сборочку. Все покажем. Так, Сань, промерять когда будешь? Да уж померили все. Все померил? Конечно. Все нормально? Все нормально будет. Саня это делает без меня, чтобы не тратить время на сборки, И так, на уж, это. Иначе в и день так не- уж никуда не успеваем. Да, потому что никуда не успеваешь и в день не уложимся. Поэтому вот эти вот все вещи он делает без меня. Я не могу приехать и снять, как он там вот, подстроиться под него, когда ему удобно мерить что-то и все. После расточки все равно он все перепроверяет. Зазоры 0,4. Да, 400. 4 сотки. Кого интересует. Вот. Кольца спрашивают, что там. Тоже по каким-то зазорам Конечно, измеряется. конечно, по зазорам, да. Все делается, подбирается, да? Разумеется, да. Сашка колдует. Кольца уже подобрал. Что хотел спросить. Дай телефон в комментарии, почитаю. Снимать буду. Потому что никак. Конечно. Ага.
Да, насчет звука. Друзья, специально купили дорогую систему. Вот она. Дорогая радиосистема у меня и у него. Вот. Там рекордер, который пишет в себя звук. Вот. И вы должны понимать, что это просто много жалоб, да, на звук. Это запись не на телефон, да, там, грубо говоря, звук идет, а именно на рекордер. И тут все зависит от того, вот я говорю, Саша, если стукнул где-то громко, что-то сделал, там, ключи где-то упали или еще что-то, этот звук перекрывает голос. Вот, то есть динамик как бы вниз идет, да, у него кривая. Вот, пока не выровняется звук, пока эхо не пройдет, он не встанет. И звук в этот момент, голос ниже. Ничего я с этим сделать не могу. Это репортажная съемка, не постановочная. Вот сейчас он шевелит пакетиком перед микрофоном. Возможно, этот пакетик перекрывает звук. Гад. В этот момент мы ничего сделать нельзя. Почему? Потому что это репортажная съемка, это не постановочная. Еще раз повторюсь. Вот если бы мы свадьбу снимали, я бы его заставил второй раз этот сделать, дубль, да. Но если я его сейчас заставлю дубль второй сделать, то есть мы будем заниматься съемкой, а не сборкой двигателя. Так что уж эти вещи, надо понимать как-то, проглатывать, не знаю, не обижаться на эти вещи. Оденьте наушники, в наушниках все слышно. Или купите нормальные наушники, если у вас они не понимают этот звук. В конце концов. Вот. Кольца будем ставить NPR. Все же решил, да? Те кольца в цилиндре нормальные, а в этом я прямо пальцами чувствую, что их подкусывает. Широкенькие, да? В поршне. В пазу. То есть там можно уже даже и не мерить зазоры. Так что про звук сказал. Звук для вас специально куплен дорогой. То есть Сашу слышно, так же, как и меня. Вот, даже, может, лучше в какой-то момент, потому что разные голоса. Вот. А то, что вот он ремонтирует машину, извините, он не может ждать, когда я там выговорюсь, да? То есть он делает дела свои. Вот. Это все вопросы к нему. Да. Скажи, Саня, когда Леха разговаривает, не шуми. Да. Вот. Замри. Замри. Лучше выйди. Да, и вы лучше выйди. Давай телефон. Зайдем в аккаунт. Не в аккаунт, а это на канал. И почитаем комментарии там, потому что накопилось. Повезет тому, кому достанется этот Sportage. Владельцу крепкого здоровья. Спасибо за видео. Это про какой? Это вот Станислав Иванович. Так Станислав Иванович, я думаю, что... Вы что, уже все, Станислав Ивановича списали? Почему списали? Повезет тому, кто достанется. Просто все понимают, владельцу 8 десяток идет, да, и так ухаживать за машиной, но это не каждый молодой может, да, просто времени, да. А тут человек прямо... Что Станислав Иванович еще делать? Все равно он же работает, Саня, елки-палки. Все, успел. Вот. Спасибо за теплый отзыв. Станислав Иванович, надеюсь, увидит. Про зазор 4 сотки прям снял с языка, да. Каждый раз говорим об этом, просто вы мотаете видео и не слушаете, что говорим. Измеряете ли зазор в кольцах? Да, измеряем, сегодня об этом сказали. Вот сейчас даже другие кольца взяли. Так, почему так форсунки шуршат? Потому что... Это, наверное, просто песня. Почему так березы в России шуршат? Споем, Леха. Сколько на сегодня стоит капремонт 35-го АХ? Столько же, сколько из Спартажа. Все, дальше поехали. Здоров, ярославцы, привет. Побольше бы таких владельцев с таким отношением к автомобилю. Не хотите расширяться, нанять работников толковых, и очередь пошла бы быстрее. Пойдете, нет? Работать-то. Я вам писал, что... Сейчас, подожди, откроется, нет? Что-то с интернетом-то беда и у тебя. Да, что-то вообще плохо стало. Запись хреновая и не слышно, как работает двигатель. Реклама и развод. О, Господи. Вот я про звук сказал, да, Леша. Алексей, я тебе все сказал сейчас, если ты смотришь, конечно, или если ты не забегун на этот канал. Реклама и развод. Да. Не споришь, что тоже не слышал особо стука. Думаю, ездил бы еще двигатель, а без рекламы сейчас никуда. Мы об этом каждый раз говорим. Что выгонять, что ли, владельцев-то, если они сами едут сюда. Нет, не хотим расширяться. Там надо будет деньгами делиться, а Саню это не устраивает. Какие деньги? Мы здесь за идею. Да. Саня красавчик, трудяга.
Скажи спасибо. Спасибо. Вот. Но если нанять людей, Саня бы руководил. Все равно рано или поздно надоест работать руками. Ну, Саня еще молодой. Он пока еще об этом не думает. Надеюсь, все будет стабильно в нашей стране. Вот. Ты оптимист, бля. Да. В принципе, все. Что там еще у нас есть на другом? Районный центр. Сань, ты много, смотрю, видео-то смотришь. Начало посмотрел, все, на следующее видео, да? Я даже не включаю это. Да. Оно почему-то вот всегда показывает так, а так сначала. Леша, простите, но это колхоз. Я в начале видео показал рыжий спортейдж с аэрографией. Ага. Вот. Кто не понял, это не мой спортейдж был. Вот. Если бы интереснее смотреть с проверкой нутрометров зазоров в цилиндрах, хотя бы картину понять. Я уже сейчас только что сказал, что невозможно друг друга нам подогнать. Как-нибудь запишем, Да. господи. Ну просто вот правда вот нету вот времени. Если У у него меня- появилось время, У меня, мне звонить. у меня даже быть времени нету, быть он полы помыть. Вчера бы отсюда ушел в 10 часу вечера. Саня, об этом не обязательно Мгм. говорить. Да не надо. Не надо, да. У нас чисто, да? Да. А то опять начнется колхозники, деревня. Где белый халат, перчатки. Вот. Здоров, парни. Если бы маховик был плохой, Саня бы болты не наживлял. Что-то не понимаю. Александру тоже нужно купить бирки, чтобы писать, когда меняли масло. Все у Александра Да есть. есть у меня бирки. И он вешает. Приезжайте это. Повесить. Кто обслуживается, кому нужно, тем вешаю. Ну, чтобы помнили, да, когда менял и какое масло. Если вдруг что-то. А что, красных шатунных вкладышей уже нет? Нет, уже серые появились. Серые сейчас, да. Под теми же самыми номерами. А сейчас вообще номер поменялся. Как это 2 цилиндра расточим, а 2 оставим? И поршни оставим? А так нельзя, что ли, делать? Чего? Ну, вот так вот написал я. Так. Это шутка. Неужели непонятно, друзья? Вот вам и ликвимоли насос. Ликвимоли насос Сергей Труняев написал. Это что такое? Это о чем там? Ну, не знаю, это пашихонский автомобиль. Видать, он заливал ликвимоли, Ага. и все равно там все убило. Да не поможет никакое масло, господи. Конечно. Какое масло используете? Масляное, да, Сань? Нет? Сейчас в настоящий Немецкое момент. ровое. Рове и матюль. Привет работягам. Алексей, почем нынче художество такое? Опять про машину, да? Я написал, я не в курсе. Подарок от благодарных этих подписчиков. Да. Вот как-то так. Так, еще есть вопросы есть в группах ВКонтакте. Вот, ну тут у Сани не прочитаешь в группе. Мгм. Там тебе с телеграмма сообщения пришли какие-то. Форсуночки от G4KE, друзья. Тайный процесс идет. То есть блок должен быть уже полностью, ну, сначала сверлится, потом отдается в расточку и в мойку, чтобы промыть все каналы. После этого Саша продувает все каналы еще раз, все отверстия, прикручивает все на место, затягивает через герметик и резиночку. Ну, резиночку здесь не ставим. А, здесь не ставим, да? Герметик здесь я видел. Здесь Ты так вот, герметик. да. Можно тоже его не использовать, я уж так. Подгибаешь чуть-чуть. Ну, чтобы ровненько было, чуть неровно получилось. Форсуночки на месте. Заглушечки сейчас поставим. Здесь на резьбе. Есть заглушечки на резьбе, есть без резьбы заглушечки масляных каналов. Перевернули. Форсунки готовы. Вот плоскость. Поршни на месте. Сейчас вкладыши вставляются. Здесь уже на месте, в бугелях. Вкладыши, конечно же, оригинал. Группа Б. Масляный насос на месте. Цепь новая. Башмаки новые. Поддон на месте. Датчик на месте. Сальник. Колено на месте. Крышечка.
Головка на месте, распредвалы на месте. Здесь все механизмы на месте, все протерто для нанесения герметиком. Вон Саша. Все будет наносить герметик. Башмаки, цепь новая. Ну что, почти все собрано. Теплообменник на месте. Сейчас Саша меняет ролики все, помпу. Помпа оригинальная, ролики все оригинальные. Стартер-генератор обслуженный, теплообменник на месте от G4KE. Вот он. Для более стабильной работы масляной системы, чтобы масло не перегревалось. То есть заменен для этого корпус термостата и крышка термостата, потому что у них есть патрубки для шлангов, которые нам нужны для теплообменника. Сейчас пойдем за автомобилем на стоянку и прикатим его. Ну что, машинку пригнали. Все, подготавливаем. Сейчас аккумулятор на зарядочку. Подрамничек снимаем, колеса снимаем. Поднимаем машинку. Двигатель подкатываем снизу на столе прямо. И машинку опускаем на двигатель. Потом собираем вверх-вниз. Да? Прикручиваем все провода, все. Вот, потом опять подрамничек, колеса. Заливаем жидкости. И запускаем. Ну что, сверху все сделано. Снизу Саша делает. Все по плану, никаких нюансов не возникло. Еще раз обратите внимание владельца на лонжерон, а то будет поздно. Ну-ка, посвети-ка. Он нет, вырезал. Хочу дырку посмотреть. Там какой-то самодельный планогаситель стоит в боге. Будет вонять сегодня, да? Не холодно, весело. Пошел процесс заливки. Все собрано, колесики на месте. Красивые колесики. Ну что, заливаем масло, на котором мы запустим мотор, прогреем его. Поработает минут 10 он у нас на этом маслице, потом мы его сливаем. Вот тем самым мы промоем двигатель после капитального ремонта. Ну, это так грубо сказано, да? Вот. Потом зальем постоянно на время обкатки. Какое рове будем заливать? Рове, да. Рове. 5В40. Это вместо матюля мы сейчас заливаем. Это немецкое масло. У нас оно не появлялось, поэтому оно название неизвестное. Рове. Вот оно. Рове. И вот здесь вот рове. Вот 5В40. Смешивают концентрат. Глисантин G48. Это у нас антифризик сейчас потечет. Запускаем. Прокач. Мы не прокачивали сразу же. Звук поганый, да? Пламя-гасительный такого. Ну, сразу, да, загудело, низкие частоты. А потом вот говорят, что эти низкие частоты преобладают на записи потом. И не слышно мотора. Ну, пишут, да. В комментариях. Вроде неплохо работает. Давай, давай, там все равно тепло. Наблюдаем. Это Саня ворота открывает. Наблюдаем за течами внимательно. Смотрим, следим.
Фу, уже обгорать пошло. Я, Сань, сначала не понял, что это у меня такое, иди сюда. Потом посмотрел, оно оказывается там, а не здесь. Смайлик, блин. Это эффект новый. Да, я подумал, наверное, эффект что какой. Вот пока ты ворота не открыл, не воняло, Сань. Да, ты открыл ворота и все задувать стало наоборот, а не выдувать. Здесь еще надо поменять масло в коробке. Пока все хорошо. Ждем, когда нагреется. Еще холодненький. Притрется, поработал. Ну, глушитель, конечно, гудит, да. Из-за этого перебивается и не слышно толком движка-то, блин. Гул вот этот низкочастотный, блин. Раз, два, три. Сливаем маслица. Сейчас попритерся чуть-чуть, мотор попрогрелся. Получше стал работать. Но все равно глушитель забивает звук мотора. Не глушитель, а резонатор. Что там, говоришь, говно какое-то засунуто, да? Да что-то какой-то самодельный там пламя-гаситель. Я вот обычно, когда делал, я 2 ставил пламя-гасителя. Ну, тут хватает места, да? В передней, в задней, ну, только два Ну, да. катализатора. Я и в передней, и в задней части ставил. А здесь что один только в задней поставили. Наверное, как просил, так и поставили. Не могу сказать. Да. Не буду врать. Ну, пошла заливочка у нас, заливочка. Саша цедит по литрику. Здесь у нас поддон 6 литров, не забывайте. С этим, с датчиком уровня масла. У спортажей провод к датчику подведен. У АХ 35 к датчику провод не подведен. Запустили, друзья. Все, уровень выставлен. Подожди. Сейчас. Ага. И этот. Все горит, все отлично. Чисто работает хорошо, но звук из выхлопной системы все равно рвется сюда и перебивает работу двигателя. Ну что, протирается, все тише и тише. Нам это слышно, во всяком случае. Поверьте нам на слово. Да, потому что знаем, что найдутся те, которые будут говорить, что ничего не слышно. Я не помню. Так же стучит, но потише, да? Не помню, как он работал. Он, по-моему, стучал этот мотор, да? Не помню. Не помню, столько машин, что-то машина за машиной, и все вроде как не стучали. Не поймешь чего. Ты масло-то залил? Масло залил, сейчас будем выставлять уровень, но это показывать не будем уже, потому что время много, надо ехать. 50
60 градусов греем коробку. Вот, открываем в поддоне смотровое окно, а тут должно потечь струйкой. Тоненькой. Если толстый течет, ждем, пока тоненькой не потечет. Если не течет, значит добавляем еще масло. Вот. Подключаем, естественно, в разъем диагностический компьютер и смотрим температуру. Вот. Как-то так. А дальше что мы делаем? Вот, завтра Саша доделает все дела, которые нужно. То есть она завтра будет работать целый день. Вот. И завтра в течение дня приедет уже владелец, чтобы забрать автомобиль, потому что ему надо будет уезжать на отдых. Не знаю, на машине или не на машине, но машину ему надо забрать завтра. Да? Так ведь? Ну да, планируем забрать. Ага. Поэтому все дела, развалы, все это надо доделать с утра. Вот, и ждать владельца с заведенным двигателем, чтобы машинка чуть-чуть обкатывалась стоя хотя бы. А так, всем пока, всем здоровья, счастья, вот, все будет хорошо, живите дружно, не болейте. Всем пока, Сань. Пока-пока. Без петлички звук мотора запишем. Тише еще, но правда. Чуть-чуть тряпочкой.